Стиральная машина шумит, гудит, вибрирует, пахнет гарью, все причины. Стиральную машину следует разместить так, чтобы после установки имелся свободный доступ к сетевой розетке. Несоблюдение данного правила может привести к возгоранию и задымлению помещения или поражению электрическим током в результате утечки тока. Установите машинку на твердом и ровном полу, который выдержит его вес. В противном случае это может привести к сильной вибрации, шуму, произвольному перемещению или неисправности машинки. В случае затопления немедленно выключите воду и питание и обратитесь в ближайший сервисный центр. Не прикасайтесь к вилке кабеля питания мокрыми руками. Это может привести к поражению электрическим током. Если машинка начала издавать странный шум, запах гари или от него исходит дым, немедленно отключите питание и обратитесь в ближайший сервисный центр. При утечке газа, например, пропан и другое, немедленно проветрите помещение. Не прикасаясь к сетевой вилке. Не прикасайтесь к устройству или кабелю питания. Не включайте вентилятор. Возникновение искры может привести к взрыву или возгоранию. Не разрешайте детям играть на стиральной машине или внутри нее. Кроме того, при утилизации устройства снимите рычаг дверцы стиральной машины перед использованием стиральной машины. Не забудьте снять упаковочные материалы. Губку пенопласт, прикрепленные к ее дну. Не стирайте белье, которое было загрязнено бензином, керосином, бензолом, разбавителем для краски, спиртом или другими легковоспламеняющимися и взрывоопасными веществами. Не применяйте силу, открывая дверцу во время работы стиральной машины. Во время стирки при высокой температуре, сушки, отжима. Вода, вытекшая из стиральной машины, может вызвать ожоги или сделать пол скользким. Это может привести к травмам. Применение силы при открытии дверцы может привести к повреждению машины или травмам. Не кладите руки под стиральную машину во время ее работы. Не прикасайтесь к вилке кабеля питания мокрыми руками. Не выключайте машинку во время ее работы, выдергивая вилку из розетки.